Следующая остановка – Технический университет. Технический университет. Следующая остановка – Академия экономики и права. Экономики и права. Следующая остановка – Топографический техникум.
Следующая остановка. В смысле по размеру? Следующая остановка Воронежская. Это белый белый, сука, у него такие волосы. Ты не рекает? Следующая остановка Степная.
институт. Ну, она сейчас пока поделится, разберется в пакет и выдвинется. Следующая остановка – питомник имени Лукашова. Вообще, это подарок, когда на дому, нет, но я ее вчера. Имени Лукашова. Следующая остановка – Сбербанк. Да, о, конечно, только я могу нарисовать эту информацию. Прикинь, там просто руками сейчас скрывать. Следующая остановка – Павленко.
театр.